Следующее, что мы разбираем, это каминные кассеты. Переходим во вкладку «Камины». Здесь будет много разных моделей. По сути, они будут мало чем отличаться, а цена будет разниться очень сильно. Все точно так же, как и на печах. Они могут быть выполнены из черного металла, могут быть выполнены из чугуна, могут быть выполнены из конструкционной стали, футировка, керамика или шамот. Вариаций исполнения довольно много. Основные моменты, по которым подбирается каминная кассета, это размер окна. Соответственно, размер вот этой дверки по стеклу самый ходовой это 700 миллиметров. 600 совсем маленькие, как правило, дешевые модельки. Есть вариации угловые, если заказчик хочет камин установить в углу и хочет видеть обзор с двух или даже с трех сторон. Есть камины туннельные, то есть у которых лицевое окошко и задняя стенка тоже окошко, которые встраиваются, как правило, в фальш-стены. Так, давайте посмотрим, что у нас есть по фильтрам, на основании чего можно все это выбирать. Материал топки. Имеется в виду материал топки, чем футирована сама она внутри. То есть это в любом случае, там, если керамика, шамот, вермикулит, то это футировка стали. Вопрос только какого качества. Если топка дорогая, то, соответственно, конструкционная сталь, она не так сильно деформируется. По опциям. Опции, скажем так, тут уже как раз идет процесс горения. То есть топка каминная, она рассчитана на посмотреть. Это декор, это в очень редких случаях источник отопления. Можно использовать как резервный, но, как правило, каминная кассета ставится на подставку и зашивается в короб. Короб может быть гипрочный, силикатный, может быть выложен с кирпича. Вариантов довольно много, любые негорючие материалы подходят. В идеале с изоляцией. При этом по данным каминам есть еще нюансы по подаче воздуха. Соответственно, может быть на дверку подача воздуха, может быть только на приток. Может быть каминная кассета с зольником, то есть воздух заходит снизу под топку и выходит непосредственно через зольную решетку. И процесс горения происходит снизу вверх. Может быть подовая, то есть никаких колосниковых решеток нет, ничего нет. Процесс горения происходит целиком полностью в камере, и зола сгорает прям до мягкого пепла. Есть вот, видите, на этой фотографии подача воздуха с задней стенки, может быть боковая, верхняя, то есть тут много разных премудростей. От этого зависит именно то, как долго камин может гореть, то есть режим длительного горения, различного рода игры с огнем формата зависания огня, замерший огонь. Там очень много разных режимов, плюс удобство эксплуатации. Ручки могут быть съемные, могут быть шиберные заслонки встроенные. Верхняя часть подключаемая, она может быть вот такого вида. Соответственно, можно подключить как заднее подключение, так и перевернуть, поставить на верхнее. Вариантов довольно много. Больше всего дорогих каминов мы смотрим в домотехнике. Самые рядовые, когда человек просто загорелся идеей посмотреть на огонь и хочет заморочиться именно камином, возможно сделать разводку воздуха по этажам, по соседним помещениям, тогда можно подобрать кассету. Кассеты также необходимо подбирать по мощности отопительного агрегата, если он хоть как-то идет на отопление. Обзор огня Г-образное, П-образное, двухстороннее, панорамное, призматическое, прямое. У заказчика также можно уточнять, но, как правило, если Г-образное или П-образное, заказчик об этом говорит сразу. Наверное, процентов 90 всех выбирают прямое панорамное стекло. Мощность топки, как раз это будет габарит топки и, соответственно, отопление или не отопление. Потому что в некоторых моделях вот предусмотрены какие-то отверстия сквозные, да, через которые проходит воздух, нагреваясь, что увеличивает КПД, как раз заточено на топку. Также дверцы. Дверцы могут открываться в одну сторону, могут в другую, могут по принципу гильотины подниматься вверх. Тут очень много разных нюансов.
необходимо уточнять у заказчика, что именно ему необходимо. Но как подобрать? На что мы ориентируемся на сегодняшний день? Мета — это производитель отечественный, как и Экокамин среднего класса. Астов считается чем-то вроде премиалки российского производства, но по факту наш опыт работы с ними показал, 2 из 3 объекта у нас прошли с рекламациями по каминным кассетам, поэтому тоже рекомендаций по ним не будет. Кратки. Кратки производят как чугунные, так и стальные топки. Качество, в принципе, хорошее. Астон или Астон — это также отечественный производитель. Вот H Tech — это Турция, и Firebird — это Китай. Турецкие, как мне сказал дилер, в принципе неплохого качества, ввиду низкой стоимости разлетаются как горячие пирожки. Выглядят добротно, чем-то похоже на кратки, только в, скажем так, бюджетном исполнении. Модели есть прям один в один похожие. Что касается Firebird, это Китай, это можно рекомендовать и брать на... вот эти, аналог прям написано, Эри кратки 70. Кратки — это у нас Польша. Соответственно, если смотрим на Эрика 700 за 70 560, а у кратки видим аналогичную топку за 88. Если человеку понравилась вариация, но он не готов переплачивать, можно попробовать взять Китай. Либо не то, что переплачивать ожидается, да, сейчас поставки нестабильны из-за рубежа, поэтому активно развивается наш внутренний рынок, ну и плюс все страны, Китай, Турция, активно завозят сюда свои. Здесь давайте поговорим также по устройству камина. Устройство камина, в принципе, так же, как и у печи. По сути, камин — это та же самая печь, только без ножек, да, и требующая дополнительной отделки. Здесь также будет под выходом, под дымоходом, отбойник огня, чтобы огонь не уходил в дымоход. На передней части будут установлены зубья, они могут быть выполнены таким образом, могут быть сплошной какой-то решеточкой, это чтобы процесс горения, дрова не падали в стекло, не бились, не пачкали. Соответственно, сам конструктив, как правило, с большим обилием ребер жесткости, который также повышает КПД. Сборка здесь, как видите, идет из элементов, то есть каждая стенка, каждая крышечка — это все отдельный элемент, все собирается на болтах. В принципе, по герметизации на чугунках я уже говорил, герметичность таких топок не совсем оптимальна, проблемы с регулировками процессов горения могут быть, поэтому в среднем ценовом сегменте там до 100 тысяч я бы рекомендовал рассматривать чугунки, но выше, если смотрится хотя бы там 1150, то можно взять уже нормальной керамикой футированные стальные топки. Там процессы горения будут интереснее, и вариации, объемы камер, то есть там уже чуть-чуть другие запросы у людей, которые смотрят эти камины. Ну, в принципе, на этом все.